Офис генпрокурора Украины начал расследование из-за видео с расстрелом военнопленных. Россияне вблизи Работи на Запорожской области взяли в плен 3 украинских бойцов. Через час их расстреляли. Видео опубликовал Deep State. Аналитики проекта делают вывод, что военные РФ просто решили не брать украинских в плен. С вами Нехта. Все самое важное и интересное на этот час. Европа ищет обходные пути для преодоления вето Орбана, пока его встреча с Зеленским только на уровне планов. Нужно не забывать, что Венгрия во второй половине следующего года она будет главенствовать в Европейском Союзе. Армия РФ активизировала наступление. Авдеевка является направлением главного удара. Достаточно важно будет не пропустить противника на Курахово и на Угледар. Скандальной голой вечеринкой после воя Z-патриотов занялся Путин. Всех отменят и накажут. Это не юридическое, а политическое решение. Доброе утро, дорогие подписчики! Не проходите мимо. Если вы нас смотрите сейчас, поставьте лайк этому видео. Ваша активность говорит YouTube о том, что мы вам интересны, и это очень поможет продвижению наших роликов. Итак, вперед к новостям. ЕС разрабатывает план того, как обойти финты Орбана, если он вновь наложит вето на пакет в 50 миллиардов. Как пишет Financial Times, там готовят альтернативу. Схема предполагает предоставление странами кредитных гарантий бюджету ЕС, что позволит Еврокомиссии занять до 20 миллиардов на внешних рынках и направить их к Украине. Как сообщили источники издания, точные условия все еще обсуждаются, ну а окончательная сумма будет установлена в соответствии с потребностями Украины. Тем временем подготовка к встрече премьера Венгрии Орбана с президентом Зеленским продолжается, но время для нее пока что не наступило, поскольку не решены несколько спорных вопросов, заявили в МИД Венгрии. Нужно не забывать, что Венгрия во второй половине следующего года она будет главенствовать в Европейском Союзе. То есть, хотим мы или нет, этот контакт он должен состояться, несмотря на ряд критики в сторону официального Будапешта, но, тем не менее, я думаю, что... Понимаете, Украина со своей стороны сделала все возможное, чтобы проблем и в отношениях с Венгрией не было. Мы всегда решали вопросы касательно национальной меньшины венгерской. Мы решали вопросы по экономической части. Но, опять-таки, у венгров играет своя повестка внутривенгерская, поэтому мы должны тоже это понимать. Авдеевка является направлением главного удара армии РФ, которая активизировала наступление по всей линии фронта. Об этом заявил командующий юго-восточного направления Тарнавский в интервью BBC. По мнению командующего, РФ собирается захватить Авдеевку до конца года. Обстановка в городе постоянно меняется как в положительную, так и отрицательную сторону, говорит он. Напомню, что во вторник генерал Залужный допустил, что на захват Авдеевки у россиян может уйти 2-3 месяца. Вчера Валерий Залужный сказал, что линия обороны готовится по окрестностям Марьинки, по окраинам этого города. Достаточно важно будет не пропустить противника на Курахово и на Угледар. То есть это вот следующие пункты, на которые противник постарается наступать. Что касается Авдеевки, то же самое Валерий Залужный сказал. И ранее не исключался тот факт, что противнику удастся окружить этот город. Может получиться окружить этот город. Почему? Потому что все его наступательные действия под Авдеевкой связаны именно с окружением Авдеевки. Вчера Валерий Залужный назвал, в общем-то, даты, 2-3 месяца, в течение которых, возможно, вооруженные силы Украины могут отступить из этого района, в том случае, если возникнет необходимость сохранить жизнь солдат. Да и сейчас Авдеевка уже напоминает руины. Свежее видео показали украинские волонтеры, которые пытаются уговорить оставшихся местных выехать и привозят им продуктовые наборы. До полномасштабной войны в городе жили около 32 тысяч человек. Це Авдіївка, звичайний двір. Колись був звичайним двором. Да? Колись тут грались діти, а зараз тут немає нічого. Дякуємо тобі, руський мір. В таких умовах люди все одно продовжують тут сидіти.
До основания разрушена и Марьинка, о взятии которой несколько дней назад Шойгу рапортовал Путину. От города, по сути, ничего не осталось, как и от многих других городов Донбасса, который так любит спасать кремлевский диктатор. Глава банановой ДНР Пушилин заявил российским пропагандистам, что Марьинку восстановит, очевидно, сразу после руин Бахмута. Ну или после того, как наладит водоснабжение в Донецке. Воду там по графику дают 2 раза в день. При Украине такого не было. Я считаю, что решение по восстановлению Марьинки мы будем принимать немного позже. С большой долей вероятности это решение будет положительным. В 2023 году СБУ уничтожила более 500 российских танков, отчитались в спецслужбе и подчеркнули, что ежедневно методически минусуют вражескую бронетехнику в боях на Восточном и Южном фронтах. Среди уничтоженных новейшие Т-90 и Т-90М, стоимость которых составляет около $5 миллионов каждый. В первую очередь оккупанты использовали танки в составе так называемых бронекулаков для штурма Авдеевки и Бахмута. Также захватчики привлекали тяжелую бронетехнику для сдерживания контрнаступления украинских войск на Мелитопольском и Бердянском направлениях. Власти непризнанной Абхазии подарили Путину госдачу в Пицунде. Так называемый парламент непризнанной республики рано утром ратифицировал соглашение большинством голосов. Все принятые законы уже подписаны марионеточным президентом Асланом Бжани. Земельные участки, на которых расположена дача и прилегающий к ней участок морской акватории, передаются российской стороне на условиях аренды на 49 лет с оплатой в 1 рубль за участок. Под здание парламента непризнанной республики пришли протестующие. Долгое время бывшая дача Хрущева была предметом споров. Оппозиция считает решение антинародным. МИД Грузии назвал соглашение незаконным. То, что мы видим в Бичвинте, это форма аннексии территории Грузии Россией. Мы видим сильную реакцию на эти события со стороны народа. Это результат непрерывной оккупации. Категорически осуждаю это и призываю международное сообщество к жесткой реакции. После того, как о скандальной голой вечеринке узнал Путин, у ее известных участников начались еще большие проблемы, пишет «База». Ивлеевой грозит уголовное дело. Федеральная налоговая служба России начала проверку блогера и телеведущей. Об этом заявила в своем телеграм-канале глава Лиги безопасного интернета Екатерина Мизулина. Ивлеевой уже срочно нарисовали долг в 137 миллионов рублей за 2 года, а в офисах проходят обыски. Говорят, Россия умеет прощать. Если это так, я бы очень хотела попросить второй шанс у вас, у народа. А если нет, то прилюдную казнь никто не отменял. В принципе, что, наверное, сейчас уже происходит, но я не буду уворачиваться и готова к любым исходом. После скандальной вечеринки в клубе «Мутабор», который, кстати, уже отпечатали, от сотрудничества с Ивлеевой отказались банк Тинькофф и МТС. Также на нее подали в суд, требуя взыскать $1 миллиард рублей. Z-патриоты очень возмущены. Опальных артистов вырезают из афиш, фильмов и голубых огоньков. По словам источников «Можем объяснить», из администрации Путина всех приказано отменить и покарать, Ивлееву особенно. Это не юридическое, а политическое решение. Мы видим, что это такая пиар-кампания, которая, видимо, идет в том числе и в рамках избирательной кампании, начавшейся Владимира Путина. Вот это упор на скрепность, традиции какие-то свои, упор на духовность и высокоморальность. И мы видим, что в этом фарватере, конечно, вот эта травля людей, которые собрались на частное мероприятие, она идет, будет продолжаться, и будут выискивать таких врагов народа, которые вдруг в период войны, в период вот этого сплочения и скрепности решили как-то там свою жизнь жить и веселиться. Отдельный вопрос, насколько это уместно особенно публиковать где-то в открытых источниках во время войны, но это скорее моральный вопрос, нежели правовой какой-то и вопрос наказания.
Риши Сунак испробовал себя в роли Кевина МакКаллистера. Рождественское видео с британским премьером выложило издание The Telegraph. Глава правительства повторил сценарий фильма «Один дома». Сунак заканчивает работу в офисе на Даунинг-стрит и понимает, что остался один. Поэтому решает весело провести время. Играет в боулинг с мячом и банками Кока-Колы, гладит кота Ларри, украшает рождественскую елку, ест спагетти, жарит зефир и смотрит фильм «Эльф». Впрочем, не все британцы оценили юмор. В комментариях под видео некоторые назвали его неуместным. Как вам такой поступок? Кого-то из наших политиков видели бы в подобной роли? Пишите в комментариях. На этом ставлю точку. Благодарю, что были с нами. Если вы хотите получать информацию более оперативно, приглашаю присоединиться к нашей многомиллионной аудитории в Телеграме или Иксе. Поблагодарить нас за работу можете с помощью кнопки «Спасибо» под этим видео или по ссылке в описании. До новых встреч, хороших вам новостей. Слава Украине! Живе Беларусь!